ребята, с вами Ник, и сегодня я покажу обзор своего корабля. Ну что, начнем. Вот так вот он выглядит. Даже красивым получился. Вот. Ну что, зайдем внутрь. Здесь только белую ночь. Ну вот, сделал ночь, и все. Сейчас я вам покажу, что это. Смотрите. Сейчас мы зайдем в центр управления кораблем. Ну, вот сейчас мы включим свет. Все, свет включен. Ну, вот так вот центр управления корабля видно. Тут управлять, штурвалы, заглушенные воронки, раздатчики. Вот. Ну, тут я пока ничего не поставил, просто так. Танцевать что-то. Ну, зайдем в нижнюю палубу. Сделал поршнями, с липкими поршнями вход, никто больше не забрался. Мобот. Ну что, тут, ой. Ну тут место для отдыха. Тут у нас на каждого человека по сундуку, по печке. Ну, вот. Даже есть книга зачарования, стол зачарования. Ну что, сейчас мы зайдем